Я стою у дверей и стучу. Где Иисус находится? Вне. Вне. Почему? Потому что проблема с сердцем, проблема с ушами, проблема с глазами. Глаза на чем-то другом сосредоточены. Уши и сердце на другом сосредоточены. Иисус вне. Я говорю, стою и стучу. Кто услышит голос мой и отворит дверь, войду к нему и буду вечерять с ним, и он со мною. Аллилуйя. С кем ты вечеряешь? С кем ты общаешься? С кем ты засыпаешь и с кем ты просыпаешься? С плотью просто. Это печально. Кто-то услышал меня, нет? Да.